Александр Сергеевич Пушкин. Я памятник себе воздвиг нерукотворный. Я памятник себе воздвиг нерукотворный. К нему не зарастет народная тропа. Вознесся выше он головою непокорной Александрийского столпа. Нет, весь я не умру, душа в заветной лире мой прах переживет и тлень не убежит. И славен буду я, доколь в подлунном мире жив будет хоть один пит. Слух обо мне пройдет по всей Руси великой, и назовет меня всяк сущий в ней язык. И гордый внук славян, и фин, и ныне дикой тунгус, и друг степей калмык. И долго буду тем любезен я народу, что чувство доброе я лирой пробуждал, что в мой жестокий век восславил я свободу и милость к падшим призывал. Веленью Божию, о муза, будь послушна, обиды не страшась, не требуй венца, хвалу и клевету приемли равнодушно и не оспоривай глупца.